Здравствуйте, дорогие родители! Приветствуем вас на канале Союза педиатров России. Меня зовут Абашидзе Эк Камирановна. Я врач функциональной диагностики научного центра здоровья детей. Сегодня мы поговорим о храпе у детей. Полноценный сон ребенка любого возраста является одним из важнейших составляющих состояния его здоровья. Ребенок с любыми нарушениями сна требует пристального внимания. Одним из проявлений нарушения сна может быть храп, который является самым распространенным внешним проявлением нарушения дыхания во сне. Храп, как известно, проявляется в виде шумного громкого дыхания, которое вызывается за счет вибрации ткани мягкого неба на фоне частичного перекрытия глотки. Храп у детей достаточно распространенное явление. Необходимо отметить, что на эту проблему у детей не обращено должного внимания родителей. Многие из них могут и не подозревать о наличии храпа у ребенка. Однако наличие храпа не является нормой, особенно если речь идет о храпе у детей. Для того, чтобы распознать храп, необходимо прислушаться ночью к тому, как ваш ребенок дышит во сне. При храпе у ребенка могут появляться такие симптомы, как открытый рот, запрокинутая голова, сопение, бледность, прерывистое дыхание, скрежет зубами, беспокойный сон. В таком случае, если храп у ребенка возникает ситуационно, например, при заложенном носе во время насморка или при слишком сухом воздухе в комнате, где он спит, тогда переживать не стоит. Дыхание во сне через некоторое время должно восстановиться. При заложенности носа необходимо промыть нос ребенка солевым раствором, после чего использовать сосудосуживающие капли в нос, обязательно проветривать помещение, при возможности использовать увлажнитель воздуха. Но если после выздоровления храп сохраняется, следует обратить на это внимание, поскольку вероятность отклонения в данном случае очень велика. Необходимо знать, что храп может быть самостоятельным симптомом, а может сочетаться с остановками дыхания. Храп ребенка, который часто сопровождается частыми остановками дыхания, очень опасен и может привести к гипоксии и влиять на жизненно важные органы. Наличие храпа напрямую связано с синдромом обструктивного апноэ-гипопноэ сна, когда храп сопровождается остановками дыхания, называемыми также апноэ, которые могут длиться от нескольких секунд до нескольких минут. Следствием этого становится снижение поступающего в легкие кислорода. Из-за этих повторяющих пробуждений ребенок не может получить достаточно качественный сон. И это вызывает дискомфорт из-за затрудненного дыхания, частых микропробуждений. В результате храпящий ребенок не высыпается, часто просыпается капризным, раздражительным, апатичным. Храпящие дети могут жаловаться на головные боли по утрам, постоянную усталость и дневную сонливость, снижение работоспособности и памяти. Если у детей, особенно дошкольного возраста и раннего школьного возраста, храп сохраняется длительное время, в течение нескольких месяцев и более, сопровождаемые остановками дыхания, то это может привести к задержке роста и развития ребенка, так как во время ночного сна вырабатывается меньше необходимых для нормального развития гормонов, в особенности гормона роста, который преимущественно вырабатывается в период ночного сна. Храп и ночные апноэ могут стать причинами ночных кошмаров, энуреза и лунатизма. Длительный храп у ребенка может привести к проблемам в поведении. Это может выражаться в агрессивности к окружающим, проблемам в общении со сверстниками, гиперактивности, отсутствии концентрации внимания. Очень часто у таких детей отмечается избыточный вес, а впоследствии не исключены подъемы артериального давления. Не следует ждать, пока храп пройдет сам. Как таковой храп у детей лечению не поддается, следует установить его причину. Чаще всего причинами храпа бывают лор-заболевания. Это аденоиды, тонзиллиты, аллергический ринит, искривление носовой перегородки, врожденная узость носовых ходов, а также и ожирение. Реже причинами храпа являются бронхиальная астма, врожденная аномалия строения носа и глотки, неправильный прикус, недоразвитие верхней или нижней челюсти, нервно-мышечные заболевания, травмы, приводящие к поражению черепно-мозговых нервов. Если у вашего ребенка постоянный храп по ночам, рекомендуется обязательно обратиться и проконсультироваться со специалистом. Это лор-врач, педиатр, аллерголог и, возможно, пневмопатолог. Спасибо за внимание, подписывайтесь на наш канал и заходите на наш сайт. До свидания.